Рассказ «Минное заграждение». Влажный юго-западный ветер на несколько дней согнал с горных склонов серый тающий снег. Сейчас его нет даже в ложбинках. Вместо снега там стоят маленькие синие озера. В них плавают желтые солнечные облака и чуть заметно качают вершинами перевернутые сосны. Между озерами, между соснами и теплыми камнями проходит государственная граница. Она отмеченная флажками. Много бумажных флажков осталось после недавней спартакиады. Они пачками лежат под деревьями в серой прошлогодней траве. Подмокли немного, но для дела годят. Красными флажками со значком спартакиада отмечена граница. Синими с эмблемой труда минные поля. Минных полей много, попадать в них нельзя. Сашка лежит между маленьких сосенок. Он держит под рукой вырезанный из доски автомат, прижимает к земле пограничную дворнягу Уцега, которую сегодня переименовали в Дозора. Сашка и Дозор ждут нападения дикой вражеской конь. Конница рыщет где-то в лесу по ту сторону границ. Солнце уже высоко, оно припекает спину часового. Надо бы снять тужур, но могут заметить, как он возится в своей засаде. Колебавшись, Сашка все же переворачивается на бок и начинает отстегивать пуговицы. Дозор рад. Освободившись, он мчится бегом от хозяина, и его совсем не интересует охрана границ. «Дозор, куцый! Дезертир несчастный!» — громко шипит вслед ему Сашка. Потом хватает автомат. Мчится за сбежавшей собак. Если не поймать, вызовет дезертир его пограничный пост, и все узнают. К счастью, Куцый что-то учуял. Остановился, шумно втягивая воздух, старается подковырнуть носом замшелый камень. Сашка хочет ухватить пса за загривок и вдруг останавливается. Среди плоских камней, серой прошлогодней травы и сухой бурой хвои он видит желтоватый цветок с пушистыми лепестками. Потом замечает второй, подальше, и третий, с самого своего ботинка. Сашка садится на корточки, осторожно проводит пальцем по мягким лепесткам и, оглянувшись, замечает на поляне еще несколько снежников. Из-за деревьев слышатся голоса. Дикая конница бродит совсем неподалеку, ищет место, где можно обойти часовых. Может быть, она здесь захочет перейти границу? Ветер пробрался между коричневых стволов, качнул сухие стебли, шевельнул желтоватые лепестки подснежников. Маленькие цветы, надави такой вот каблуком, и все, кончится. Пригибаясь, чтобы не заметили, собрала Сашка пучок синих флажков и огородил ими поляну. Потом он ухватил за шиворот зазевавшегося Дозора, и они оба покинули новое минное поле. Снова Сашка лежит за молодыми сосенками и вслушивается в далекие крики вражеских кавалеристов. Высоко, в очень синем небе, плывут с юго-запада наполненные солнцем облака. Негромко стуча мотором, опускается по аэродрому маленький ПО-2. Коричневая бабочка рывками пролетает невысоко над землей. На границе спокойно. Владислав Крапивин. Рассказ «Планшет». «Пусти!» — крикнул Валерка и бросился назад, в лес. Несколько секунд нашей растерянности хватило, чтобы он скрылся в темноте. Тихий мальчик, спокойный, послушный. Ехидно сказал я, повторяя слова наших знакомых, которые навязали мне и моему другу Виталию такого попутчика. Впрочем, до последнего момента Валерка был и на самом деле спокойный для своих 11 лет. До тех пор, пока не обнаружил, что потерял планшет. Со старой сумкой-планшетом Валерка не расставался ни разу во время плавания. Он таскал его на длинном ремне, а ночью, укладываясь в постель из наших пальто, совал его под голову. Спал Валерка на полу и был в нашей каюте зайцем, потому что родственники, у которых он гостил в Самарове, купили ему палубный билет 4 класса. Мы плыли из Самарова в Тюмень.
Маленький Менделеев был последним пароходом, который в этом году мог пройти к Тюмени по извилистому и обмелевшему фарватеру Туры. Но на Иртыше, несмотря на конец июня, все еще держался разлив. Однажды ночью Менделеев неожиданно остановился. Мы с Виталием вышли на верхнюю открытую палубу. Было темно, только на севере небо светилось ртутным отблеском белых ночей. Неожиданно рядом оказался Валерка. Он даже не оделся. Выскочил на палубу в трусах и майке, только ноги сунул в тапочки. Однако в руках держал неизменный планшет. «Ты зачем его везде с собой таскаешь?» Валерка ответил неохотно. «Так, карта там». «Ну и что?» «Я отмечаю путешествие». «Много напутешествовал?» Усмехнулся я, а Валерка смутился и ответил, вздохнув. «Ну, немного. Я не только те отмечаю, которых бывал, а те, которые хочу тоже. Ну, потом, когда-нибудь». Тем временем пароход с трудом приткнулся к невысокому лесистому берегу. Поломка колеса. «Не меньше часа простоим», — заявил матрос. «Значит, 2», — заключил Виталий и предложил прогуляться по лесу. Ему иногда приходили в голову бредовые идеи. На берегу смутно белели березовые стволы. В черной, удивительно спокойной воде на страшной глубине плавали звезды. И мы пошли. Ничего интересного не было в этой прогулке. Только нашли поляну, где слабо светились венчики густорастущих ромашек. Они отражали те крохи света, которые звезды посылали земле. А когда среди деревьев снова заблестели огни парохода, Валерка спохватился, что потерял планшет. Он нес его в руках, чтоб сумка не била по ногам и не цеплялась за ветки, споткнулся и выпустил его. «Мне же показалось, вы его подняли», — сказал он. «Вот растяпа», — изумился Виталий. «Надо найти!» — почти со слезами вскрикнул Валерка. «Да не валяй ты дурака, пароход уйдет». «Ну и пусть уйдет, а я пойду!» — крикнул он. И вот, теперь мы вынуждены бежать вслед за мальчишкой, каждую секунду боясь услышать гудок уходящего парохода. Валерку мы догнали минут через 7. Он ждал нас, прижимая к груди драгоценный планшет. Нашел он его случайно, запнувшись за ремешок. В каюте мы, конечно, извели, наверное, полчетверти спирта, смазывая Валеркины ссадины. А потом он сразу уснул. Случилось так, что мы с Виталием заспорили о месте, где произошла остановка. В конце концов решили обратиться к карте, а у нас ее не было. Но на столе лежал Валеркин планшет. Будить парня не хотелось, и мы вытащили карту без разрешения. «Черт возьми!» — сказал я. Вместо ожидаемой карты области перед нами раскинулась карта мира, исчерченная синими пунктирами во всех направлениях. Вот они, будущие Валеркины маршруты. Они пересекали континенты, океаны. И тогда понятным стал недавний Валеркин маршрут, такой самый короткий, но не самый простой, через ночной лес за потерянным планшетом. «Ну что ж», — задумчиво сказал Виталий, — «каждый бережет свою мечту». «Как ты думаешь, он боялся в лесу?» Мы оба посмотрели на нашего спутника. Мальчик спал, откинув исцарапанную ветками руку. Иногда у него беспокойно вздрагивали брови. Владислав Крапивин. Рассказ «Костер». Густели темно-синие сумерки. Луна, похожая на щит из красной меди, поднималась над заросшим прудом. В другом берегу, касаясь черными кронами редких зеленых звезд, стояли одинокие сосны, а за ними светились окна заводского поселка. На листьях кустарника метались отблески костра.
А в кустах сидели Димка, Владик и Вовка. У них была задача поймать того, кто разжигал костер. С ребятами соседней улицы у них была война, и мальчишка, возившийся у костра, мог быть только часовым переднего поста противника. «Пора!» — сказал командир Димка. Шнурок, висевшего на шее автомата, натирал ему кожу, а рукоятка деревянного кинжала, засунутого за резинку трусов, больно уперлась в живот. Ребята выбрались из кустов и подкрались к костру. Но часовой не думал ни бежать, ни сопротивляться. Он подбрасывал в костер щепки, потом хватал лежащий рядом альбом и кисточку и быстро-быстро бросал на бумагу маски краски. На пуговице рубашки у него висел включенный фонарик. Мальчишки узнали Альку Ершова из 4-го В. «Я вас звал, да?» — быстро сказал Алька, когда на него направили автоматы и скомандовали руки вверх. Он выпрямился и загородил альбом. «Чего вам надо?» — спросил он. «Я в войну не играю». Димка опустил автомат. «Покаж», — попросил он и кивнул на альбом. «А чё ночью рисуешь?» Алька колебался. Он хотел сказать, что в альбоме еще ничего нет, но ребята уже подошли и разглядывали рисунок. Темно-синих, черных и красноватых мазков складывался странный пейзаж. Он был немного похож на тот, что видели ребята перед собой, но в то же время совсем иной, наполненный напряженной тишиной, тревогой. Среди черных ветвей и резных листьев мерцала синяя вода. Над горизонтом вставала розовая громадная планета. У воды поднимался из черной листвы светлый металлический конус. На самом деле на берегу росла береза. На металле горел отблеск багрового огня. «А это что, ракета, да?» — спросил Димка, показывая на рисунок. «На Марсе, да?» Алька не ответил. «Мало красноватых отблесков», — сказал он потом. «Сухих веток надо, чтобы костер горел». Димка предложил. «Ну давай, рисуй, я посвечу. Фонарик давай». Он был очень удивлен, что маленький Алька, которого можно положить на лопатки одним мизинцем, умел рисовать такие вещи. Через 5 минут костер снова начал угасать. «За ветками сбегайте», — сказал Димка, но Владик и Вовка не ушли, потому что им тоже хотелось смотреть, как рисует Алька. И чтобы костер горел, они бросили в огонь свои автоматы. Тогда и Димка бросил в пламя автомат и меч. Маленький художник наносил на рисунок красные отблески горавшего оружия. А на бортах космолета, только что опустившегося на почву неизвестной планеты, дрожали блики таинственного огня. «Здорово получилось!» — шепотом сказал Владик, когда шагали домой в тишине. «Слушай, а ты сам научился, да?» «Ну, может, совсем не здорово», — смущенно сказал Алька. «Надо еще днем посмотреть, как вышло». Потом заговорил Вовка. «А Витька Сафонов говорит, что Тунгусский метеорит совсем даже не марсианский корабль, а так, просто метеорит и все. Врет, да?» «Ясно, врет», — отрезал Димка. Они обошли пруд. Среди сосен над городскими огнями горели зеленоватые созвездия.